В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. Михаил Мишустин, кандидат на должность премьер-министра страны в Госдуме, в ближайшее время рассмотрит кандидатуру, предложенную главой государства. Детали послания, что кроется за цифрами, которые накануне озвучил Владимир Путин, и чего ждать россиянам. Что дальше? Мнение руководителей политпартий Жириновского, Зюганова и Миронова о будущем страны. В районах Якутии продолжается профилактика по заболеваемости корью. В Алданском районе выявили тех, кто контактировал с больными. «Добрые крышечки» – проект, который поможет детям с ограниченными возможностями здоровья. Осторожно, мошенники. Жители Нерюнгри возглавляют рейтинг наиболее подверженных обману. В эти минуты в Государственной Думе начинают рассматривать кандидатуру Михаила Мишустина на пост председателя правительства России. Кандидатуру внес Владимир Путин после того, как Дмитрий Медведев накануне объявил об отставке Кабинета министров. Вообще политические события за последние сутки развиваются стремительно. Накануне глава государства выступил с посланием перед Федеральным собранием. Затем премьер страны попросил отставки, и через несколько часов должность главы Кабинета министров была предложена руководителю Федеральной налоговой службы Михаилу Мишустину. Уже сегодня с утра «Единая Россия» поддержала кандидатуру Мишустина на пост премьера. Члены фракции проголосовали единогласно за внесенную Путиным кандидатуру. Свое мнение о происходящем высказали представители всех политических сил в Нижней палате парламента. Единогласно решение, которое было принято, поддержать кандидатуру на должность председателя правительства Мишустина Михаила Владимировича. Было высказано ряд поручений, которые необходимо, мы считаем, в рамках и формирования правительства, и работы правительства обсуждать. И все эти, я думаю, наши выступления, наказы приняты кандидатом, и он настроен на продолжение той выстроенной конструктивной работы, которая была с прежним правительством, возглавляемым Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Большинством голосов фракции мы решили поддержать эту кандидатуру Мишустина Михаила Владимировича. Отдельные депутаты, они имеют какую-то свою позицию, потому что они чувствуют, что население настроено очень, настороженно и критически, потому что то, что в послании есть, это должно еще быть реализовано. Фракция, обсудив ситуацию, приняла решение, учитывая, что наши требования отставки правительства, изменения Конституции в пользу повышения контроля над исполнительной властью законодателей выполнено, мы воздержимся голосовать за и против, но посмотрим в ближайшее время, какую программу и какой состав команды предложит Мишустин и президент. Мы считаем, что в этих условиях наша фракция благоприятно отнесется ко всем инициативам, которые соответствуют нашим программным установкам и требованиям наших избирателей. Мы увидели, что кандидат на пост председателя правительства готов к диалогу, готов к сотрудничеству. Отвечал Михаил Владимирович откровенно, и причем, что тоже импонирует, у него есть своя позиция, в том числе по некоторым вопросам она отличается от нашей, но я, например, могу вам сказать, что по известной теме, которая нас давно волнует, по возможности введения прогрессивной шкалы подоходного налога, мы впервые услышали аргументы, с которыми можно не соглашаться, с которыми можно дискутировать, но это были аргументы профессионала, и в отличие от предыдущих позиций, когда нас просто обвиняли в популизме. Нам это очень понравилось. Фракция приняла решение, если вам интересно, подавляющим большинством. Один у нас человек воздержался. Фракция поддержит кандидатуру Михаила Владимировича Мишустина на пост председателя правительства Российской Федерации. Возвращаясь к посланию, Владимир Путин озвучил целый ряд вопросов, требующих оперативного решения. В первую очередь социальные темы – это демография, образование, культура. И вот как комментирует послание главы государства председатель Госсобрания Илтумен Петр Гоголев. Состоялось послание президента Российской Федерации Федеральному собранию.
Мы услышали достаточно серьезные изменения, которые предстоят в Российской Федерации. Прежде всего речь идет о том приоритете, который звучит и ранее звучал в рамках национальных целей и задач. Это приумножение населения. В Конституции России есть очень хорошая формулировка «Мы соединены общей судьбой на своей земле». То есть речь идет о том, как раз о практической части. Именно мы, россияне, должны жить в Российской Федерации, именно мы должны развивать. И в социальном смысле, и в экономике, и технологии развивать в России должны мы. Об этом говорил президент Российской Федерации. О послании Владимира Путина сейчас говорят на всех уровнях власти. Кто-то считает, что грядут большие положительные перемены, кто-то говорит о том, что послание – это то, что ждет народ от своего лидера. Предлагаю послушать мнение якутян. Президент указал на все уровни власти, это прежде всего местная, региональная, федеральная. Он указал на то, что чтобы все уровни власти действовали, скажем так, сообща для решения всех тех задач, которые стоят перед нами. Ну, в первую очередь, это, как я сказал, вопросы демографии. Почему? Потому что вот, действительно справедливо президент указал о том, что в начале 90-х у нас появилась такая демографическая яма, которая дает о себе знать сейчас. И мы, соответственно, должны будем уделить этому особое внимание. Это, конечно же, строительство школ, дошкольных учреждений. Есть задачи, чтобы наши дети учились в одну смену, поэтому эти все задачи нам необходимо будет решать. Конечно же, мне, как общественному деятелю, можно сказать, нашего Нюрнгринского района, было интересно послушать послание президента по итогам уходящего года. И в преддверии тех событий, которые были намечены в этом послании, конечно, мне, как матери, хочется отметить, что будет увеличено количество ясельных мест, будет увеличен размер материнского капитала, будет большая поддержка по направлению демографии. Да. А как преподавателю, а тем более преподавателю медицинского колледжа, мне очень понравилось, конечно, содержательный подход вот именно к высшему образованию. Было отмечено, что будет увеличено количество бюджетных мест в вузах, да, а также будет увеличен процент целевого набора в наши медицинские вузы, что для нас, для как работников медицинских колледжей, это немаловажно. Новшество в части пособий детям с 3 до 7 лет. Это очень понравилось, потому что, и причем суммы этих пособий не те, извиняюсь за выражение, небольшие, мягко скажем, суммы, которые были до этого. Это суммы уже существенные, там речь идет о половине прожиточного минимума для детей, в зависимости от субъекта, везде эти суммы разные с этого года, а со следующего года уже и полный прожиточный минимум. Это очень будет существенная поддержка, считаю, для семей. Это и, конечно же, увеличение материнского капитала, распространение на первого родившегося ребенка. Это 450 тысяч при рождении третьего ребенка на погашение ипотечного кредита. Все это в совокупе, конечно же, очень отразится на уровне жизни людей. Очень хорошо, что поступило предложение об предоставлении питания для детей-школьников начального звена. Но вот что касаемо, с чем мы связаны в работе, да, было бы неплохо, чтобы отменили предоставление детских молочных смесей и молока только для малоимущих. Да, у нас получают только малоимущие семьи. А было бы неплохо, чтобы получали все рожденные дети до 3 лет. И второе, сейчас произошли изменения в плане оплаты, возмещения компенсации за оплату детского сада. Сейчас тоже попали только родители, те, которые признаны семьи малоимущими. А теперь, собственно, к содержательной части послания. Нехватка специалистов, оплата труда, развертывание фельдшерско-акушерских пунктов и другие вопросы. Эти темы сегодня актуальны для всех регионов страны, Якутия не исключение. Какие меры предложил российский лидер для решения этих проблем, выясняла Анастасия Кобызева.
Проблемы с фельдшерско-акушерскими пунктами в стране так и не решены, заявил президент. Работу по развертыванию ФАПов необходимо завершить уже к концу этого года. По мнению Владимира Путина, смысл таких пунктов – не выдача справок и направлений, не спроваживание людей в райцентре, а реальная помощь гражданам. В нашем регионе проблема эта весьма актуальна, сказывается и отдаленность территорий, а в некоторых районах республики таких пунктов и вовсе никогда не было. 78% у нас износ наших зданий, помещений, практически все 60-х годов. Поэтому мы в течение третьего года в этот раз будем строить эти объекты. В прошлом году, в частности, мы ввели в эксплуатацию 8, из них 4, которые в тех населенных пунктах, где не было никогда медицинской помощи. 12 ФАПов планирует построить в этом году в Якутии. Общероссийский народный фронт возьмет под контроль ход оснащения, строительства и ремонта таких пунктов. Глава регионального исполкома ОНФ в Якутии Валерий Лютый рассказал нашему телеканалу, какими в идеале должны быть эти объекты. Оборудование было необходимое, и качество строений отвечало требованиям. Иногда у нас, к сожалению, встречается так, что освоили, вовремя отчитались, а жить там невозможно, а лечить там нельзя и так далее. Также Владимир Путин поставил задачу изменить условия подготовки в медицинских вузах. 70% бюджетных мест по специальности лечебное дело и 75% по направлению педиатрия должны быть целевыми. То есть вузы будут обязаны подготовить терапевтов, педиатров, направленных на учебу по заявкам регионов. А регионы, в свою очередь, должны гарантировать выпускникам рабочее место. Что касается ординатуры, предлагаю по самым дефицитным направлениям установить почти 100% целевое обучение. Причем при поступлении преимущество будут иметь врачи со стажем работы в первичном звене, особенно на селе. Естественно, что целевое обучение надо предусмотреть и для федеральных медицинских центров. На развитие первичного звена здравоохранения в этом году дополнительно выделят 550 миллиардов рублей. Предстоит отремонтировать и оборудовать новой техникой поликлиники, районные больницы, станции скорой помощи во всех регионах страны. Как заявил сам глава государства, в этом вопросе главное не цифры и показатели, а реальная помощь. Анастасия Копозева, Георгий Григорьев, Якутск. На сейчас небольшой блок рекламы. Смотрите далее на телеканале «Якутия-24». В районах Якутии продолжается профилактика по заболеваемости корью. В Алданском районе выявили тех, кто контактировал с больными. «Добрые крышечки» – проект, который поможет детям с ограниченными возможностями здоровья. «Осторожно, мошенники». Жители Нерюнгри возглавляют рейтинг наиболее подверженных обману. В эфире «Якутия-24» мы продолжаем наш выпуск. В Якутске в очередной раз в результате драки в ночном клубе погиб мужчина. 28-летний житель столицы скончался от травм, полученных в ходе драки в клубе «Шахрисабиз». Как сообщают следователи, ночью 1 января мужчина в состоянии алкогольного опьянения на почве внезапно возникших личных неприязненных отношений нанес 4 удара по голове своему оппоненту. В результате черепно-мозговая травма, вскоре уже дома пострадавший скончался. Что касается обвиняемого, после совершения преступления он скрылся из ночного заведения, но через некоторое время оперативные сотрудники полиции установили его местонахождение. Он был доставлен к следователю и задержан. В ходе допроса он признался в совершенном преступлении и дал следователю показания об обстоятельствах его совершения. 16 января текущего года по ходатайству следователя судом в отношении него избрано меры пресечения в виде заключения под стражу. Ему предъявлено соответствующее обвинение. В настоящее время по уголовному делу проводятся следственные мероприятия, направленные на сбор и закрепление доказательственной базы. Расследование продолжается. По статистике, Нерюнгринский район является одним из лидирующих в республике по дистанционному мошенничеству. Только за прошлый год было зарегистрировано более 100 случаев, ущерб которых составил более 4 миллионов рублей. С начала Нового года уже зафиксировано 2 случая интернет-мошенничества. Какие именно, мы узнаем у нашей коллеги Александры Цыбиковой. Так, 38-летний нерюнгринец, приобретая ЖД-билет до Благовещенска, стал жертвой интернет-мошенников. Для этого он воспользовался интернет-сайтом, который выдал поисковик. В результате мужчина лишился денежных средств на сумму 3700 рублей и остался без билета. Сегодня мошенники стали еще ухищреннее. Буквально на днях сотрудники МВД стали свидетелями еще одного обмана. Мужчина решил заказать себе трактор для работы на даче. Для этого он нашел подходящее объявление на интернет-сайте, связался
связался с менеджером, который предложил ему произвести 100% предоплату. Мужчина не согласился. Затем ему предложили другой вариант – изначально оплатить 25%, а затем остальную сумму, когда груз поступит в транспортную компанию. Когда из транспортной компании пришло СМС-оповещение, что груз доставлен, мужчина произвел перевод остальных 260 тысяч. Когда же груз прибыл, потерпевший обнаружил, что вместо долгожданного трактора ему прислали 4 бэушных колеса от легкового автомобиля, которые обошлись ему общей стоимостью в 350 тысяч рублей. Я начал связываться уже с отправителем, с Амелиным, после чего он мне объяснил, что посмотрит, исправит, и потом мне разберутся по поводу груза и перезвонит мне. Но после этого звонка я уже связаться с Амелиным я не мог, потому что ни один телефонный звонок не отвечает. Сайт был удален, и в дальнейшем все связи с этой компанией у меня пропали. Сотрудники полиции еще раз напоминают о правилах личной финансовой безопасности. Ни при каких обстоятельствах не сообщайте третьим лицам свои паспортные данные, номера принадлежащих вам банковских карт и счетов, любые пароли, пин-коды и иную конфиденциальную информацию. И оставайтесь бдительны. Александра Цыбикова, Захар Головин, Нирингри. В ряде регионов России, в том числе и в Якутии, имеют место вспышки кори. В Алданском районе случаев заболевания не было, однако выявлены лица, контактировавшие с носителями вируса. Проводится профилактика, разработана стратегия межведомственного взаимодействия с целью предупреждения возникновения и распространения заболевания. Подробности в следующем материале. Подъем температуры до 40 градусов, конъюнктивит, насморк, спустя несколько дней характерная сыпь – такова клиническая картина кори, острого вирусного заболевания. В Алданском районе случаи кори не зарегистрированы, однако выявлены граждане, контактировавшие с носителями вируса. На сегодняшний день в Алданском районе находится 51 человек под наблюдением. Это те граждане, которые контактировали с инфекционными больными. Все они приехали с города Якутска. По отношению к этим гражданам проведены все необходимые профилактические мероприятия. Они находятся под наблюдением. В администрации района состоялось совещание межведомственной комиссии по разработке взаимодействия с целью проведения профилактических мероприятий против кори. В совещании приняли участие специалисты Роспотребнадзора, врачи, сотрудники учреждений образования и работники культуры. Цель нашего совещания, заседания межведомственной комиссии санитарно-противоэпидемической как раз направлена на то, чтобы наладить взаимодействие между всеми органами, от которых зависит благополучие наших граждан на территории и нашего района. Корь передается воздушно-капельным путем. Если ребенок, согласно прививочному календарю, получил двукратную профилактику в год и в 6 лет, во взрослом возрасте вирус кори ему будет не страшен. Те дети, которые были привиты в сроки в рамках национального календаря прививок, они не подлежат дополнительной иммунизации. В 2019 году проводилась так называемая подчищающая иммунизация. Выявлялись непривитые от кори граждане. Кампанией было охвачено порядка 2500 человек. Особое внимание уделялось приезжим. Приток рабочей силы в Южную Якутию велик, и далеко не все люди прибывают на работу абсолютно здоровыми. Должны быть привиты двукратно лица в первую очередь. По национальному календарю это взрослые от 18 до 35 лет, а до 50 лет это лица из группы риска. Это работники образовательных учреждений, медицинские, работники социальных служб, коммунальной сферы, торговли. Вспышка кори в Якутии была зарегистрирована в 2015 году. Заболевание высококонтагиозное, опасность представляет больной человек. Во внешней среде вирус сохраняет активность до 2 часов. Татьяна Вахнина, Александр Лукин, Алдан. Якутские волонтеры спасают жизнь маленькой жительницы Покровска. В июле прошлого года экоактивисты Якутска присоединились к всероссийскому проекту «Добрые крышечки», цель которого – помочь детям с ограниченными возможностями здоровья. Сейчас акция направлена на помощь 9-летней Алене. В чем суть проекта, расскажет Сарглана Неустроева. В 2013 году Ольга Емельянова удочерила маленькую Алену, а уже в 2014 девочка перенесла инсульт. С тех пор малышка по рекомендациям врачей проходит реабилитацию 2 раза в год. Однако до сих пор специалисты не дают никаких прогнозов. Теперь, как признается Ольга, вся надежда на специальный реабилитационный тренажер. Только вот денег на него у семьи нет.
Фонд «Добрые крышечки» нам помогает в сборе денег для этого тренажера, чтобы приобрести его к нам. В каких-то вопросах нам здорово помогает и наш отдел опеки Хангаласского улуса, да, начальник Лебедева Мария Ильинична. Здорово помогают и специалисты с Максоголовского центра помощи детям, да, оставшимся без попечения родителей. Деятельность акции «Добрые крышечки» в Якутии началась в июле 2019 года на первом мероприятии по сбору вторсырья, организованном экоактивистами Якутска. Тогда движение еще только зарождалось, но помочь не только природе, но и детям пришли свыше 800 человек. Мне очень нравится идея сбора крышек, да, потому что она символизирует то, что мы очень много выбрасываем того, что могло бы принести пользу. И крышкой мы собираем круглый год, абсолютно без перерыва. За 3 года работы этого движения собрано более 180 тонн крышек и помогли уже более 25 детям. Осенью прошлого года учеником 11 класса Республиканского лицея-интерната Артемом Васильевым было организовано внутришкольное волонтерское экодвижение. Там же по инициативе юных зеровейстеров установили контейнеры для сбора пластиковых крышек в помощь больным детям. Сейчас акцию поддержали уже 4 школы. Жители микрорайонов Прометей 203, а также МФЦ, Алмаз-Эргиен-банк и медцентр. Я каждый день вижу, что экология у нас портится, и мне бы хотелось, чтобы это прекратилось и пошло в обратную сторону. Мы должны помогать друг другу, иначе нам уже не ужиться в этом мире. Это сердце пока единственный пункт сбора пластиковых бутылок и крышек. Отсюда вторсырье пойдет на переработку, а выращенные таким образом средства спасут не одну жизнь. Всю доставку собранных крышек полностью взяла на себя компания «Планета Электро», которая уже давно наряду с местными переработчиками вторсырья борется за экологию родного края. Партию крышечек для помощи Алене отправят уже в марте этого года. Но уже сейчас есть надежда, что неравнодушие людей может поставить малышку на ноги. Сарглана Неустроева, Григорий Охлопков, Джилус Иннокентьев, Федор Тарасов, Якутск, Покровск. Мы продолжаем следить за проектом «Покорители холода». Напомню, что в Верхоянск и Аймикон отправились российские блогеры за поиском самой холодной точки. Предлагаем вашему вниманию очередной видеодневник. Привет, друзья! Верхоянская экспедиция на месте. Сейчас мы отправляемся на нартах, на оленьих упряжках, устанавливать метеобудку и будем бороться с нашими аймиконскими друзьями за то, кто поймает самую низкую температуру 2020 года. Сегодня были первые мои 10 километров, которые мы очень быстро прошли на такой прекрасной упряжке. И многие спрашивают, каким образом проехать 10 километров по минус 50 и остаться живой и даже вполне себе теплой. Отвечаю, микс технологий древних и современных. Прежде всего кухлянка, 4-5 оленей, лучше самочек, и теплейшая одежда готова. И ты приезжаешь, и тебе даже жарко. До встречи! Сейчас проведу экскурсию по нашему базовому лагерю. Вот сани со снегоходом, палатка оленеводов, наше обеспечение, дрова. И вот там вот наша палаточка. Здесь у нас вода в формате льда, которую мы оттаиваем на печах. А это наш мобильный офис. Продакшн на выезде. Мы спим на раскладушках. На раскладушке лежат оленьи шкуры. Дальше идет спальник с оленями шкурами. Просто нереальный, какой-то гигантский, армейский. Вот, наш сенсей заставил нас разжигать костер. Вон костер. Уроки выживания начались в Якутии, все. Дальше еды больше не будет, вы же спрашиваете, как мы еду добываем. Вот так вот. Пришел, поставил капкан. Подожди, слишком. Блин! Это не просто костер, это костер, который добыл я в тайге. Без ножа, имея только спички.
Ну, потратил я штук, наверное, 7. Но, видите, все. Выживу. А далее эфир нашего телеканала продолжит дайджест событий Ленского района. Я передаю слово моей коллеге Анне Кожевниковой.